Тундра такая. Сейчас намочит, через 10 минут высушит. Правда, в основном ветром. Ну, что, в общем-то, тоже неплохо. Представляю, я сейчас здесь дядьку с огнем. С этим анонизмом. Огниво хорошо. Крикет рулит. Дров по тундре вообще не набрать. Все так за жизнь цепляется и пытается вырасти. Даже самая маленькая березка, которую думаю, что вот она уже высохла и давно погибла, имеет на краю маленький листик. Один зелененький. И по этой причине она офигенно влажная. Даже проблема сломать.